поклонимся России, краю дедов и отцов. Говорим тебе спасибо за священный вечный зов, с вечной верой в человека. Он живет у нас в крови. Вечный зов добра и света, вечный зов родной земли.
Встречая весну под жидом, корчевали они леса. Да из-под рога старинные были, принимали они гостей, мед варили, страну любили и дружить учили детей. Над тобой синева сквозна, небо звездное в спинах, за тебя покой не знали, бился в холоде мономах. Тебя встретил ветер резкий, налетевший на отчий дом. И дивились в землях соседних, русским людям, пути крутом, наш потомок и наш наследник. Знаешь, помнишь ли ты о том? Кровавые следы.
Солдаты, солдаты войны, примите поклон наш до самой земли. Вы шли на Навады, солдаты отцы. Вы шли на Навады, солдаты сыны. Не вы выбирали быть, не быть в войне, но вы умирали на родной земле. Одни погибали, да раня врага, других накрывала морская волна. Одни погибали, да раня врага, других накрывала морская волна. Такая небось войну начинать, такая Дмитрия Донского имя не забыто. О, как боем бился княжий, сняв доспехи, и его заслуга воинство успехи. Русь объединилась, Русь сильнее стала, белую жемчужиной ярко заблистала. Кремль при нем вознесся каменной стеною, и морда разбита ставки золотой. Кровь была с рекою, горько плакал дом, и по всей округе разносился стон. Войско от Мамая поддержало вверх. Дмитрий неприятель, как змею поверх. Русь терпела всяческие беды. Города тонулись в мутном мраке. В Новгороде ликовали шведы, и Москвою правили поляки. Крушались терема и храмы, самое дородное понятие показалось неспособным самым. Был наследник грозного Полинин, в том, что смутными настали годы. В эти дни нижегородец Пинин обратился к русскому народу. Это был заразник, князь пожарский, ополчиться против иноземцев. Позвучали их слова на банду. Объединили всех единоверцев, собралось большое ополчение. От врагов Москву освободило. Thank you.
Thank you.
время злое. Бой провожали собственных детей. Учить детей гордиться своим родом. И честь его блести и сохранять. Быть лучшей частью русского народа. Которую не смог никто поднять.
родная рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. Над нами благодать, над нами благодать.